До шахраїв. Найбільше таких оборудок шахрайських відбувається безумовно навколо житла. Ви Знаєте, я просто не можу втримати, щоб не навести ці цифри, виявляється, лише в Києві безпритульних старих 10-15 тисяч. Я знаю, що у вас є історії такі, так? Историй груст, грустность на самом деле очень много, но я начну с того, что является причиной возникновения и появления таких историй. Я считаю, это мое ну, личное убежденное мнение, что основная проблема, о которой много говорится, это коррупция. Вот именно о коррупции я хочу поговорить, потому что все эти мошеннические схемы не могли бы быть реализованы, если бы все должностные лица, в том числе и частного права, нотариусы, которые принимают активное участие в этих всех процедурах, имеющие определенный интерес, контролировались надлежащим образом некоррумпированными правоохранительными органами. Потому что если поднять любую историю, то можно по цепочке поднять ЖЕК, нотариус работник милиции, работник райгус администрации и так далее и тому подобное. И суд. И суд. Совершенно верно. Суд, который должен стоять на страже законных интересов тех людей, которые всю жизнь зарабатывали несчастные метры, они остаются на улице. И наибольшая небезпека от с этим договором дарования, так? Понимаете, каким образом будет произведено отчуждение квартиры, не имеет никакого значения. То ли это договор дарения, то ли это э, мнимый Тогда... договор купли-продажи, то ли это договор пожизненного содержания.